Привет. Добрый вечер, добрый вечер. Сегодня мы начнем 11 урок, то есть 23, да? Хорошо, у нас сегодня света. Hôm nay chúng ta sẽ học về màu sắc. Chúng ta cùng xem từ mới nào. Chúng ta có từ bia lưới. Bia lưới. Màu trắng đấy. Chua lưới. Chua lưới. Chua lưới là màu đen. Xia rơi. Xia rơi là gì? Так, давай напишем, да? Напишем. Хорошо? Chúng ta sẽ cùng viết, да? Так. Viết cho nó yên tâm, да? Так вот. Хорошо. Так вот. Так, белый. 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 Вот так вот сейчас выставлю. Да, màu trắng, да? Так вот. Хорошо, черный là màu đen, серый là màu xám, да? Вот так вот. Красный là màu đỏ, зеленый là màu xanh lá cây, да? Вот так вот сейчас выдвину, чтобы сейчас оно зайдет на три, да, сейчас оно. Вот так, да? Так вот, хорошо. Так вот, синий là màu xanh dương. Xanh dương hay là xanh xanh biển đấy. Dạ. Xi nhi là xanh dương, xanh nước biển. Golubo là xanh da trời. Golubo bere. Dạ. Xanh da trời. Xanh da trời đấy. Rốn tới là màu vàng. Người Nga nói là người Việt Nam bị mù màu. Bởi vì là tất cả các màu xi nhi, golubo, rốn tới zelenyy là người Việt Nam sang Nga đều nói là zelenyy hết. Bởi vì người Việt Nam chỉ biết cái từ gì luôn là màu xanh. Cái gì cũng gọi là màu xanh hết. Xi nhi cũng gọi màu xanh, gỗ lũ bộ cũng gọi màu xanh. Đấy. Đó. Thế như vậy người Nga ta phân biệt rất rõ. Xi nhi gỗ lũ bộ gì luôn này. Đấy. Tác vụt cà rí chim vơi là màu nâu. Arrange vơi là màu cam. Rose vơi là màu hồng. Đấy. Violet vơi là màu tím hoa cà. Đấy. Màu tím hoa cà. Mình gọi một tím hoa cà. Umni glupi là thông minh và ngu dốt. Glupi, glupi là ngu đần đấy. Ngu đần. Ta gọi glupi. Nói glupi. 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 Đã. Glupi. Đấy. Ngu đần. Ngu dốt. Ngu dốt. Ngu đần. Bởi vì nó còn có cái từ tupoi nữa. Tupoi. Tupoi. Tupoi cũng là tu bồi thì cũng là ngu. Tu bồi. Tu bồi. Tu bồi thì nếu mà nói con dao thì là con dao nó cùn. Thế còn nếu mà nói về người thì là tu bồi tức là gì? Không nhanh ý, không nhanh trí. Đấy. Хорошо. Đọc thử nào. Em đọc thử những cái danh từ này nào. Nó. Белый. Tính từ không phải danh từ mà là tính từ đấy. Tính từ chỉ tính chất. Белый. Белый. Черный. Черный. Серый. Серый. Красный. Красный. Зеленый. Зеленый. Синий. Синий. Голубой. Голубой. Желтый. Желтый. Коричневый. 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 Оранжевый. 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 Оранжевый, да. Розовый. Розовый. Розовый, да. Фиолетовый. Фиолетовый. Умный. Умный. Глупый. Глупый. Хорошо. Ой. Đó là phần 1 của chúng ta. Phần 2. Phần 2 chúng ta có từ свет. Свет. Свет là màu. Màu. Свет. Свет ta là nhiều màu. Свет. Màu. Chúng ta gọi là màu, không phải là màu. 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 Và màu, nhiều màu. Nhiều màu là màu số nhiều đấy. Карандаш. Карандаш, да, бут чи. Cái бут чи, да? Ручка, đó là бут мực. Ручка. Đó, бут чи, бут мực, так вот. Хорошо, сейчас оно то ли. Так. Так. Хорошо. Театр. Театр, là dạp chiếu phim. Nhà hát, да? Nhà hát. Nhà hát, nhà hát. Nhà hát biểu diễn kịch. Новости. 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 Tin tức. Новости là số nhiều. Hay nhiều.
Cái ria nó cái chữ RIA viết tắt của cái gì ạ? RIA. Muốn biết nó là cái gì chúng ta phải tra nó ra đấy. À dạ. À đấy, đúng không? RIA Novosti. RIA. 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 À đấy, nó có thể là gì? Nó có thể là Российская информационная Российское информационное агентство. Đấy. À hiểu chưa nào? Đấy. À nó à, mình thì mình không bao giờ mình để ý những cái chữ đó đâu. À thế nhưng mà về nguyên tắc ra nó thuộc về truyền thông à, thì RIA đấy à, thì cái này nó là gì nào, nó có thể là Российская информационное да агентство агентство а ла агентство Российское информационное агентство агентство là một cái hãng. À, ví dụ hãng thông tấn đấy, information này là thuộc về thông tin, Российская thuộc về nước Nga, RIA Novosti đấy, à, đúng không nào? Đấy, à, так что, tất cả các từ viết tắt chúng ta đều có thể tra được ở trong trong Google.ru đấy, nhà đó. À, хорошо, хорошо. À, tiếp theo nào, chúng ta có từ снег, снег, à, nó là tuyết đấy, à, tuyết, снег là tuyết. À, жизнь là cuộc sống. À, đây là danh từ giống cái. Đấy, cuộc sống. Характер là tính cách. Характер. À, tính cách đấy. À, поэтому là bởi vậy. Поэтому. Bởi vậy đấy. À, слишком là à, quá nhiều. Quá nhiều. Quá đáng. Quá nhiều, quá đáng đấy. Quá đáng. À, đó. Quá nhiều hoặc là quá đáng. À, tiếp theo là все все. À, все là tất cả. Все, все. À, tất cả đấy. À, рисовать là vẽ. Рисовать. À, правда là sự thực. Правда. Sự thật. À, так вот, đấy. Правда. À, thế như vậy ở đây chúng ta nhìn thấy có từ все và все. Все, все. Все, все, nó bản chất của все, все nó là cái gì? Nó là весь. Весь. À, bản chất của nó là весь. À, đấy. Весь nó là gì nào? À, так, весь, đấy. À, весь. À, весь. Вес là đi với à, cộng nó là ôn dạ đấy à, вес là ôn à, вся thì là ăn này ăn này đấy à, все все thì là ăn nộp đấy thế và все à, thì là ăn gì все ăn gì đấy à, thế vậy thì qua đây chúng ta nhìn thấy đây là gì nào à, вес đó là giống được là ôn là giống được mà có phải không đấy đúng không à đó à, xe thì là à, giống cái à, xưa thì là giống chung và à, gì nào à, và à, xe thì là số nhiều đấy à, đúng không nhất trí không à, thế đây nó gọi là đại từ xác định. Thế nào gọi là đại từ xác định? Thế nào gọi đại từ xác định à, vì vì sao nó xác định cái số lượng à, đấy à, xác định cái tổng cộng những cái người mà tham gia vào trong cái lời nói, trong cái được nói đến ở trong lời nói đó đấy. À, thế bây giờ ví dụ nói như thế nào, nào? Ví dụ nói như nào, ví dụ như là chúng ta sẽ nói à, viết class, class là lớp học đúng không nào đấy, đúng không? Viết class, viết class, viết đấy, chúng ta sẽ nói viết class, viết class à đúng không? Ôi à nó lẫn hai không đấy, viết class. Viết class là tất cả lớp học, đúng không nào? Viết class смеется, засмеялся, засмеялся. Tất cả lớp cười phá lên. Viết class засмеялся, đúng không nào? À, đó. Thế vậy đây chúng ta nhìn thấy là gì là viết class, đúng không nào? À, chúng ta ví dụ вся, вся группа, tất cả lớp. Группа cũng là lớp. Class thì là một cái lớp học phổ thông, đấy. À thế còn группа thì nó là một lớp học ở trong trường đại học. À cái lớp ở trong trường đại học đây nó là группа. Группа có nghĩa là một cái nhóm người nào đó, thấy chưa? Đấy. Вся группа идёт. Идёт на экскурсию, да? Экскурсию. Да? Экскурсию. Вся группа идёт на экскурсию. Tất cả lớp đều đi tham quan. Вся группа идёт на экскурсию. Хорошо. Bây giờ всё nào. Все отлично. Все отлично, да? Hoặc là gì? Она выпила. Выпила. Она выпила
xíu xíu nó cô ấy uống uống tất hết tất cả cái số rượu vàng đó đấy xíu thế vậy thì chúng ta nhìn thấy xíu là tất cả nó đi với danh từ giống chung đấy xíu vino xíu vino ý à bây giờ số nhiều nào xíu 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 pasli pasli tất cả mọi người đều nhớ xíu lưu gì xíu lưu gì đấy pasli à na улицу. Tất cả mọi người đều đi ra ngoài phố. Все люди пошли на улицу. Đấy, tất cả mọi người đều đi ra ngoài phố. Thế vậy thì ở đây chúng ta nhìn thấy là cứ mỗi một cái danh từ mà đứng đằng sau cái đại từ này, đấy, thì nó sẽ làm sao? Nó sẽ xác định rằng là cái đại từ đó nó phải ở nó ở cách nào, hoặc là nó ở số ít hay là số nhiều, đấy. Đồng ý chưa? Хорошо. À, thế bây giờ mời em đọc nào. Đọc những cái từ này nào. Свет. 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 Цвета, хорошо. Карандаш. Карандаш. Да. Ручка. Ручка. Театр. Театр. Да. Театр. Театр. Новость. Новости. Новость. Да. Новости. Новости. Снег. Снег. Жизнь. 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 А жизнь. Жизнь. Да. За характер. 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 Поэтому, поэтому, да, слишком, слишком, да, все, еще, угу. Рисовать, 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 правда, правда, да? Правда. Ở đây chúng ta gặp động từ рисовать, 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 đó là động từ có dạng có đuôi овать, đấy, рисовать, рисовать, à, đấy, рисовать, à, đây là dạng động từ có đuôi овать. Nếu dạng động từ có đôi ô vạch thì khi chia chúng ta bỏ tất cả ô cả vạch đi. Đấy. Thế và chúng ta còn lại cái gốc là gì? Рис. Đúng không nào? Đấy. Я рис. Và sau đó chúng ta thêm у vào. À đúng không? Sau đó chúng ta sẽ chia bình thường. Я рисую. Я рисую. Đấy chưa? Thêm у vào. Yeah. À thêm chữ у này. Đấy. Đó. Thế và do là chúng ta đã bỏ mất ô vạch rồi thì trọng âm còn lại nó sẽ rơi vào у. Đấy. À, trọng âm nó sẽ rơi vào u. Я рисую. Я рисую. Да. Да. Ты. Ты рисуешь. А, ты сила ешь. Ешь. Ты рисуешь. Рисуешь. Ты рисуешь. А, да. Он. Рисует. Он рисует. Ой. Он рисует. Он рисует. Мы. Мы рисуем. Мы рисуем вы. Вы рисуете. Рисуете они. Они рисуют. Они рисуют. Đấy. Đó. À, thế vậy thì ở đây đó là chúng ta nhìn thấy đó là động từ рисовать. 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 Đấy. À, cách chia của nó như vậy đấy. Chào các bạn nhé. Đó. Xua vít nè. Có nhìn rõ không nào? Đấy. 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 À đó, thế như vậy là đó là động từ của chúng ta. Động từ рисовать. Рисовать. Thầy thầy. Ngón ngón tay đọc là gì thầy? Палец. Сегодня я нарезал моя мой мой нарец. Палец. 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 И это очень болит. Больно. Больно. Болит. Больно, да. Болит. А, так вот, да? А, так. Значит, так. А, потом ты порезать. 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 Да. Порезать. А, да? Порезать. А, порезал. Сегодня, сегодня я сегодня порезал я себе, себе, себе палец. Палец. Я порезал себе палец. Да? А, так. А. И сейчас, сейчас очень, очень, очень больно. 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 Сейчас очень больно. Да? Сейчас очень больно. А, ты не так говорила. А сильно порезал? Сильно. Порезал. Сильно порезал. А, có
có đứt sâu không, có đứt lớn không? Да, у меня есть место, чуть-чуть места. Как это чуть-чуть места? Что это такое? No. Tức là kiểu nó cắt ra xong cái đầu ngón tay nó cắt rồi nó cắt chéo đi chứ em lấy tay em đẩy cái đoạn bị cắt ra để nhìn vào bên trong đấy. Xin à, đấy, xin là Paris rồi đấy. Xin là Paris rồi đấy. Я сильно Париж он себе, да? Сильно порезал сэ, да? Я сильно порезал сэ. Сильно порезал сэ. Да, я сильно порезал. Опять. Я. Да. Да, да, я сильно порезался. А ты да, em bị cắt, bị đứt tay, đau đấy. А какой палец? Какой палец? Какой палец? Bị ngón nào? Ngón cái. À, ngón cái. Bàn sủi. Bàn sủi. Bàn sủi. Bàn sủi palец. Bàn sủi palец. Ngón trỏ là указательный. Указательный. Сильный. Указательный. Указательный. Палец. Да. Ngón trỏ. Đấy. À, ngón giữa là средний. Средний. À, средний. Средний палец. Палец. Đấy. À, đấy. À, да. À, ngón đeo nhẫn là cái ngón mà chúng ta hay đeo nhẫn gọi là bít dư mẻn đấy. Bít. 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 À, bít dư mẻn đấy. Bít dư. Зы мянный, безымянный, безымянный, безымянный палец, палец, безымянный палец, cái ngón đeo nhẫn đấy, thì người ta gọi là безымянный, có nghĩa ngón không tên, ngón không có tên, biết, biết имя, đấy, имя là tên, thì nó thành cái tính từ là безымянный палец, безымянный палец là ngón đeo nhẫn, mình gọi là ngón đeo nhẫn đấy. Thế mà ngón út là мизинец. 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 Ngón út. Да. Большой, указательный, средний, безымянный и мизинец. Да. Да. Tên của gọi. Tên gọi của các ngón tay. Так вот. Хорошо. Все понятно, да? Да. Хорошо. Будем читать диалог. Chúng ta cùng xem đoạn đối thoại nào. Здравствуйте. У вас есть карандаши? Карандаши. Карандаши. Карандаши, да. Конечно, у нас есть карандаши и ручки. И ручки. И ручки. Какие карандаши вы хотите? Я хочу красный и синий карандаш. Карандаш, да. У нас есть только желтые и зеленые карандаши. И зеленые, да, карандаши. Карандаши, извините. Да. Извините, ничего, до свидания. Ничего, до свидания. Где этот диалог? Где может быть? Где происходит? Где происходит этот диалог? Một cái đoạn, cái đoạn đối thoại này nó xảy ra ở đâu? В магазине. В? Магазине. Канцелярском магазине. Ở trong cửa hàng văn phòng phẩm. Đấy. Yeah. Канцелярский. Chúng ta có từ канцелярский. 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 Се. Ау. Лярский. Канцелярский. Канцелярский. Да ладно, văn phòng phẩm. Лярский. Канцелярский магазин, да? Канцелярский магазин. Магазин. Hoặc товар. Товар là hàng. Hàng văn phòng phẩm, да? Hàng văn phòng phẩm. Канцелярский. Хорошо. Chúng ta cùng đọc nào. Thầy đọc một câu, em đọc một câu nào. Здравствуйте, у вас есть карандаши? Здравствуйте, у вас есть карандаши? Нет, нет, нет. Em đọc câu thứ hai nào. А, да. Em là người bán hàng. Конечно, у нас есть карандаши и ручки. Какие карандаши вы хотите? Вы хотите? Вы хотите? Я хочу красный и синий карандаш. У нас есть только желтые и зеленые карандаши. Желтые. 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 И зеленые. И зеленые карандаши. Извините. Извините. Ничего, ничего. До свидания.
Хорошо. Chúng ta cùng nhau xem tiếp phần thứ hai. Tự đọc nào. Сергей, у вас есть семья? У меня есть родители, братья и сестры. Ваши родители живут в Москве? Нет, у них есть дом в деревне. Они говорят, что Москва – это слишком большой город. Хорошо. Понятно все? Да. Все понятно? Да, все понятно. Все понятно, Азита? Все понятно, có hiểu hết không? Да, я понимаю. Да, хорошо. А, так, а, Сергей, у вас есть семья? Семья, да, Зина? Là gia đình. Gia đình, да? Cậu có gia đình chưa? À, cậu có gia đình không? У меня есть родители, братья, сестры, да? Да. А, ты có gì nào? Tôi À, cha có mẹ này, bố mẹ này. Anh À, trai. Các anh em trai và các chị em gái, да? Ваши родители живут в Москве? Bố mẹ cậu có sống ở Moscow không? Không, да? Нет, у них есть дом в деревне. Они говорят, что в Москве это слишком большой город, да? Да. Дом в деревне, да, давай. Có nhà ở vùng nông thôn. Nông thôn, да? Ở quê, да? Họ nói có rằng... nhà ở quê. Họ nói rằng là... И что они говорят? Они говорят, что Москва это слишком, слишком большой город. Город, да? Слишком большой город. Хорошо. Да, хорошо. Так, ну что, почитаем? Мы не кого-то нет, да? Сергей, у вас есть семья? У меня есть родители, братья и сестры. А ваши родители живут в Москве? Нет, у них есть дом в деревне. Они говорят, что Москва – это слишком большой город. Да, а мотки что-то, да? Да, что, да? Почему? Да, да, потому что я неправильно делал. Вильям Пюэль, да? Да. Хорошо. Бывает так. Хорошо, chúng ta cùng nhau xem tiếp đoạn thứ ba dài hơn rồi. Nào. À, em đọc nè, đọc và dịch nè. Таня, что ты рисуешь? Я рисую наш дом. Ваш дом оранжевый. Нет, наш дом серый, но оранжевый мой любимый цвет. Поэтому я рисую оранжевый дом. А это моя кошка. А почему она зеленая? Зеленая, да. Потому что у меня есть новый зеленый карандаш. Красивый, правда? Да, да. А кто это рисует, как ты думаешь? Что? Что? Ну. А еще раз, пожалуйста. А кто это рисует? Как ты думаешь, кто это? Это Таня. Ну да, но это взрослый или взрослый человек или ребенок? Кто это рисует? Это ребенок. Это ребенок, да? Да. Это ребенок. Понятно. Значит, Таня рисует. А что она рисует? Она рисует дом и кошка. А, кошку. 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 Да? Кошка, кошку. Она рисует кошку. Хорошо. А какого цвета дом? Какого цвета? Это... Дом оранжевый. Нет, это серый. А, нет. Это серый дом. Ваш дом оранжевый? Она рисовала оранжевый дом. Да, она рисовала оранжевый дом. Почему оранжевый дом? Хотя у них дом на самом деле. Да? Нет. На самом деле, чем так вот ты? На самом деле, на самом деле. Да?
мы говорим на самом деле, сейчас напишу. А есть слово на самом деле. На самом деле. На самом деле. Чем ты? На самом деле. А, на самом деле у них дом серый. Чем ты так, ему не охотно сам. Но она рисовала оранжевый дом. А почему оранжевый? Потому что... Почему оранжевый дом? Почему она рисовала оранжевый потому дом? Потому что оранжевый... Это ее любимый свет. Любимый свет, да? Да. А, поэтому она... Поэтому она рисует оранжевый дом. А, вот. А какого цвета кошка? Это зеленая кошка. Она нарисовала зеленую кошку, да? А почему зеленая? Кошка зеленая? Потому что у нее есть новый зеленый карандаш. А, потому что у нее просто есть новый зеленый карандаш, да? А, если у ребенка есть какой-нибудь новый карандаш, какой новый цвет, она сразу рисует именно этим цветом, да? А, понятно, хорошо. А, так, значит, я читаю первое предложение. Таня, что ты рисуешь? Я рисую наш дом. Хорошо. Ваш дом оранжевый? Нет, наш дом серый, но оранжевый мой любимый цвет. Поэтому я рисую оранжевый дом. А это моя кошка. А почему она зеленая? Потому что у меня есть новый зеленый карандаш. Красивый, правда? Красивый. Нет. Хорошо. Как на земле. У нас есть зеленая кошка. Да. А у тебя зеленая кошка разве? Что? А? Это не было, физика. А у тебя есть зеленая кошка? Нет, у меня нет кошки. Нет кошки? Да. Нет кошки, да? Да. У тебя нет кошки. Понятно, хорошо. Так, ну что, читаем дальше. Доктор, возьми. Ваня, у тебя есть черная ручка? Ваня, у тебя есть черная ручка? Угу. Нет, у меня есть только синяя и фиолетовая ручка. Но у меня есть черный карандаш. Вот черный карандаш. Да, спасибо. А что ты рисуешь? Я рисую завод. Там работает мой папа. Все ясно, да. Да. Хорошо. Так, что у нас зигна? Ваня, cậu có bút mực màu đen không? Không, tôi chỉ có bút màu xanh và bút màu tím thôi. Nhưng tôi có bút chì màu đen đấy. Bạn có muốn nó không? Có, cảm ơn. Thế bạn định vẽ cái gì? Tôi định vẽ một cái nhà máy. Đó là nơi bố tôi làm việc. Да, хорошо. Давай читаю первый. Ваня, у тебя есть черная ручка? Нет, у меня есть только синяя. Синяя. И да. фиолетовая. И фиолетовая ручка, да? Ручка. Фиолетовая ручка. Но у меня есть черный карандаш. Хочешь черный карандаш? Угу. Да, спасибо. А что ты рисуешь? Ну, я рисую завод. Там работает мой папа. Вот. Хорошо. Молодец. Ну что, читаем дальше. Что у нас? Лиза, какой твой любимый цвет? Мой любимый цвет синий. Я живу на Мальте. Мальте. И очень люблю море. А какой твой любимый цвет, Дима? Мой любимый цвет белый. Я живу в России и очень люблю снег. Сейчас в России зима. На улице все белое и красивое. Да. А, да. Значит, кто разговаривает с кем? Что? Ты начал бы туда. Кто с кем разговаривает? Кто разговаривает? А не чё, да?
Лиза Гава. Говорит, разговаривает. Разговаривает Дима. С Димой. С Димой. С Димой. Да? С Димой. Да? С кем? С кем? С Димой. Да? С кем? С Димой. Да, с Димой. Давай за. Дима. С аниме давай за. Са, дынчек, да, видов не за. Хорошо, Лиза разговаривает с Димой. За Димой. Вот, хорошо. Так, где Лиза живет? Лиза живет на Мальте. На Мальте, да? Мальте. А знает, где Мальта? Мальта. Мальта где? Знаешь? Победа. Чего? Да? Я живу на Мальте. На Мальте? Мальте. И да? Очень люблю море. Море. А какой твой любимый цвет, Тима? Мой любимый цвет белый. Я живу в России, очень много и очень люблю снег. Сейчас в России зима, на улице все белое и красивое. Белый. Вот так? Снег. Так и есть, да. Но очень холодно. Хорошо, у нас есть такой длинный чек. Длинный чек. Длинный чек. Почитаем? Всегда кундакна. У меня есть друг, его зовут Дмитрий. Угу. Он живет в Москве. Дмитрий оптимист. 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 Угу. У него есть большой и хороший. Большой дом и хороший. Да, большой и хороший дом. Дом. У него есть жена и дети. Его дети очень умные. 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 Они хорошо учатся. Его жена Татьяна преподаватель. У нее есть хорошие и интересные студенты. А Дмитрий работает на заводе. У него отличная работа. На работе у него есть друзья. Дмитрий и Татьяна любят работать и любят отдыхать. У них есть хобби. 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 Театр и кино. Они говорят, что в Москве есть хорошие театры. И кинотеатры. У них интересная жизнь. А это мой друг Андрей. Он тоже живет в Москве. Он пессимист. Пессимист. У него есть маленький и некрасивый дом. У него тоже есть жена и дети, но его дети учатся плохо. Его жена юрист. Она говорит, что это очень скучная работа. У нее плохой характер. Характер, да. Андрей работает в банке. Андрей говорит, что у него очень трудная работа, потому что все его коллеги глупые. Ну? Глупые. Глупые. Коллеги глупые, да. Коллеги глупые. У них тоже есть хобби – смотреть телевизор. Они говорят, что в Москве есть театры и кинотеатры. Кинотеатры, но они слишком дорогие. Поэтому что они смотрят новости по телевизору и говорят, что в мире все плохо. У них скучная жизнь. Ну вот мы читаем о двух людях. О двух людях. Ты говоришь, да, давай. Hai người, да? Да. Hai người. Hai người. Дмитрий и Андрей. Дмитрий кто? Он оптимист. Он оптимист. Да? Дмитрий живет в Москве и он оптимист.
là ông là người Optimist tức là gì? Optimist tức là một người, tức là gì? Rất là lạc quan. Lạc quan đấy. Pessimist. Andre is the pessimist. Pessimist. Pessimist là ngược lại đấy. Là người bi quan. Tác bột đấy. Thế như vậy là gì? Chúng ta nhìn thấy hoàn cảnh của hai người. Một người thì lạc quan thì cái gì cũng tốt, một người bi quan thì cái gì cũng tồi tệ đấy. Теперь задаем вопросы. Так, значит, как зовут оптимиста? Его зовут Дмитрий. Дмитрий. Где он живет? Он живет в Москве. Какой у него дом? У него есть большой и хороший дом. И хороший. У него есть семья? Да, у него есть жена и дети. Дети. Какие у него дети? Его дети очень умные. Как дети, его дети учатся? Они хорошо учатся. Хорошо учатся, хорошо. Как зовут его жену? Его жену Татьяна. Татьяна. Кто она по профессии? Она преподаватель. Она преподаватель. Где она работает? Она работает в университете. В университете. Какие у него студенты? Они хорошие и интересные студенты. Где Дмитрий работает? Он работает на заводе. Какая у него работа? У него отличная работа. У него есть друзья на работе? Да, он, у него есть друзья. Друзья на работе. На работе. Да? На работе. Хорошо. Что любят Дмитрий и Татьяна? Они любят работать и отдыхать. И отдыхать, да? Какое у них хобби? У них есть хобби театра и кино. Что они говорят о театрах в Москве? Они говорят, что в Москве есть хорошие театры. И кинотеатры, да? Кинотеатры. Хорошо. Какая у них жизнь? Это интересная жизнь. У них интересная жизнь. Хорошо. Как зовут нашего пессимиста? Его зовут Андрей. Андрей. Где он живет? Он живет в Москве. Так, а какой у него дом? У него есть маленький и некрасивый дом. У него есть семья? Да, у него тоже есть жена и дети. Да, как его дети учатся? Они учатся плохо. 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 Кто его жена по профессии? Его жена юрист. Юрист. Что она говорит о своей работе? Она говорит, что это очень скучная работа. Да? Какой у нее характер? У нее плохой характер. Да? Где Андрей работает? Андрей работает в банке. Какая у него работа в банке? У него очень трудная работа. Почему он говорит, что у него трудная работа в банке? Потому что все его коллеги глупые. Глупые, да? Он один самый умный, да? Какой у них хобби? У них есть хобби смотреть телевизор. Почему они не ходят в театры и кинотеатры? Потому что в Москве есть театры и кинотеатры, но кинотеатры. Они но? Слишком дорогие. Слишком дорогие, да? Хорошо. Почему они говорят, что в мире все плохо? Потому что они смотрят новости по телевизору. Потому что они постоянно смотрят новости по телевизору, да?
по теле, по новости в новостях показывает, что где плохо, да? Там, где война, там, где взрывы, там, где люди умирают, да? Там, где болезни, эпидемии, да? Вот это новости. Да. Именно вот характера именно новости это показывает там, где плохо. Да? Да. А вот поэтому они смотрят новости, и они говорят, что вот все в мире все очень плохо. Да? И какая у них жизнь? У них скучная жизнь. У них уже у них скучная жизнь, да? У них скучная жизнь. Понятно. Умные люди. Умные ли thông minh? Thông minh. А, да. Да? Thông minh и глупые là gì? Là ngu ngốc, да? Коллеги, глупые, да? Коллеги, глупые. Коллеги, коллеги là đồng nghiệp, да? Đồng nghiệp. Коллеги. Chúng ta học rồi chúng ta quên rồi, да? Не пользуемся, поэтому забываем, да? Коллега. Коллега, да? Мой коллега или моя коллега, да? Если женщина говорим, это моя коллега. А если мужчина, то говорим, что это мой коллега. Коллега. Да? Коллега. Так вот, да. Хорошо. Так, значит, у нас сейчас есть вопросы, и отвечаем на них. Первый вопрос. Где живет Дмитрий? Он живет в Москве. Он живет в Москве. Дмитрий живет в Москве. А у него есть жена и дети? Да, у него есть жена и дети. И дети. Где работает его жена? Его жена работает в университете. В университете. У них есть хобби? И какое? У них, да, у них есть хобби. Это театр и кинотеатры. Да, да, у них есть хобби. Театр и кино. Театр да? и кино. Театр и кино, да. Где работает Андрей? Он работает в банке. В банке. А почему его работа трудная? Потому что у него есть коллеги глупые. Потому что его коллеги глупые, да? Какое у них хобби? У них есть хобби смотреть телевизор. Смотреть телевизор. Почему у них скучная жизнь? Потому что они говорят, в мире плохой. Все в мире плохо. Все в мире плохо. Да? Потому что они туда смотрят телевизор. Да? Да. Они ничего не делают, они не занимаются спортом, они никуда не ходят, да? Вот и они только сидят дома, смотрят телевизор. У них очень скучная жизнь, да? Вот так вот. Но есть такие люди. Как ты считаешь, ты оптимист или пессимист? Я думаю, я оптимист. Но, ты оптимист. Но часто я пессимист. Часто... часто пессимист. А почему? Потому что у меня есть... Плохие друзья. Очень плохие. У тебя плохие друзья? А плохие друзья. Плохие друзья. Это значит, они тоже глупые, да? Они нет глупые. Они не глупые, но они плохие, да? Да. Они слишком умные. А, они умные? Слишком умные. А, слишком умные. А почему слишком? Это они хитрые, да? Это они хитрые. Это заньмань, да? Да, очень заньмань. Да, хитрые. Хитрые лазина. Хитрые ла заньмань. Значит, у нас есть слово хитрые. Рые. Они хитрые. Хитрые. Да, они. Они хитрые, как лиса. Как лиса. Ты лохо. Занимай не конкауэ. Ну, а почему ты говоришь, что они хитрые? Потому что они всегда... то есть они плохо о тебе говорят, да?
Tức là họ nói xấu về em đấy. Yeah. À, tôi biết. À, anh ấy. À, любят. Любят говорит. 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 Плохо. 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 Обо мне. Обо мне. Да? Они любят говорить плохо обо мне, обо мне, чтобы, чтобы ну, завысить их, да? Завысить себя. Да, камень лен, да? Завысить. Да. Завысить. Да? Но, завысить себя, да. Nhưng mà đấy chỉ ở quá khứ thôi. Trước đây thì em chỉ em thường hay suy nghĩ tiêu cực, nhưng bây giờ khác là kiểu có môi trường mới, người người một số người cũng cũng tốt hơn đám kia vậy. Да. Но это было. Но это было. Это было в прошлом. Прошлом. Tức là cái điều đó nó xảy ra, cái điều đó nó ở trong quá khứ. Но это было в прошлом. Да? Сейчас. Сейчас. Сейчас у меня. Сейчас у меня новая. Новая. Да? Новая атмосфера. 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 Tức là атмосфера. Đó là có một cái gì nào? Có, có một cái môi trường mới. Môi trường mới. Môi trường mới. Новая атмосфера, да? С хорошими. С хорошими друзьями, да? Друзья. С хорошими друзьями. Вот так вот, да? Друзья. Вот. И теперь я всегда веселый, да? Ну, я всегда... Я всегда доволен. А, без этого той лун-лун хайлам. Я всегда... Нет, да, нет, нет, всегда. Нет? Не всегда, да? Часто. Ну? Часто. Хоть чаще, чаще. Чаще. Да? Я сейчас... Чаще. Сейчас. Чаще. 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 Да? Это да, чаще. Это да, thường xuyên hơn. Чаще. Да? Сейчас я чаще доволен. А так. Без этого thì là thường thường là tôi hài lòng hơn. Да? Так вот. А, ну вот так вот, хорошо. Ну, на этом мы закончим наш урок. Спасибо. Спасибо. Так, и мы хорошо прошли урок. Много чего сегодня выучили. На следующем уроке мы будем изучать грамматику. Sang tuần, sang bài học tới, chúng ta sẽ đảo qua một chút phần ngữ pháp. Да? Так вот. Như vậy, thầy sẽ gửi cho em những hình ảnh này và em sẽ cố gắng xem lại kỹ bài nhé. Спасибо, до свидания. Пока. Спасибо, очень спасибо. А большое спасибо. Нет, большое очень спасибо. Очень что? Пока, пока. Да, давай. Các bạn đang xem video trên kênh Vui Học Tiếng Nga do Hoàng Video giảng dạy. Chương trình dạy online bộ môn tiếng Nga được thực hiện hàng ngày với nhiều bài học ở các cấp độ khác nhau. Trân trọng xin mời các bạn bấm đăng ký theo dõi kênh để nhận bài thường xuyên, bấm like và chia sẻ bài. Xin chân thành cảm ơn các bạn đã ghé thăm kênh. Xin tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tới.